мы поехали. Хорошо, конечно, здесь дров еще осталось. Кому-то надо что. Вон Витя уехал уже. Витя уехал. Ну все. Всем счастливо. Увидимся в городе. Эх, как бы еще тушенку здесь хотелось. Так, теперь нам туда, наверное, полкилометра, даже больше. Там какая-то дорога есть. Такая. По соленому озеру накатанная, прям какая-то, как будто бетонка. И потом в сторону мыса туда поедем.